Думаете, все известные подземные тоннели Европы – это исключительно катакомбы Парижа и Рима, построенные под пристальным присмотром государства и церкви? Тогда как вам целая сеть узких лазов, вырубленных вручную под жилыми домами и церквями от далекой Баварии до Ирландии, о строительстве которой не сохранилось абсолютно ни единого письменного упоминания? Или проход настолько узкий, что взрослый человек способен протиснуться через него только ползком по-пластунски, при том, что строители явно располагали и подходящими инструментами, и достаточным временем, чтобы сделать его заметно шире. Или тысячи подобных ходов, обнаруженных совершенно случайно за последние 2 столетия, и ни единого письменного источника, который бы хоть как-то объяснял, зачем их вообще копали столько лет подряд. Сегодня мы подробно пройдем по 9 фактам о сети подземных тоннелей, которую немецкоязычные исследователи называют «Erdstall» – «земляной хлев». И, наконец, разберемся, почему при таком колоссальном масштабе строительства о нем не осталось практически никаких письменных записей. А в финале нас ждет единая версия, которая разом объясняет и молчание летописей, и странную узость проходов, и то, почему новые находки продолжаются буквально по сей день. Готовы? Тогда начинаем прямо сейчас. Прежде чем мы спустимся в первый лаз, подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующую точку на карте древнего мира. Тоннель почти всегда начинается одинаково. Узкая вертикальная либо слегка наклонная шахта, ведущая вниз прямо с поверхности земли, часто расположенная в подвале обычного жилого дома, в церковном дворе или прямо посреди открытого поля, без какого-либо заметного глазу ориентира на поверхности. Пройти по такому ходу в полный рост невозможно практически никогда. Высота прохода редко превышает 1 метр, а в самых узких местах, которые исследователи специально называют немецким термином «шлюпф», человеку приходится буквально проталкивать себя вперед по-пластунски, вытянув одну руку далеко перед собой и плотно прижав плечи к обеим стенам одновременно. Строители, судя по качеству остальной работы, явно располагали и временем, и подходящими инструментами, чтобы сделать проходы заметно шире и удобнее для передвижения. Но целенаправленно не сделали этого, а значит, сама узость была не случайным побочным эффектом нехватки ресурсов, а осознанной и важной частью первоначального замысла. Только на территории современной Баварии и соседней Австрии на сегодняшний день официально зафиксировано свыше 700 подобных тоннелей. А с учетом значительно менее изученных находок в других европейских странах, их общее число, по самым разным осторожным оценкам специалистов, уже приближается к 2000 объектов. Если первый лаз показался вам странным, подождите. Дальше начинается система, которую наука объясняет далеко не одним ответом. Одна из самых показательных историй обнаружения произошла на баварской ферме, когда корова, пасшаяся на привычном лугу, внезапно провалилась задними ногами в неожиданно образовавшуюся яму. Хозяин фермы, спешно вызвавший соседей на помощь, обнаружил не просто случайный провал грунта, а самый настоящий вход в узкий подземный ход, уходящий на несколько метров вглубь земли и дальше разветвляющийся уже в кромешной темноте. Само животное, к счастью, удалось благополучно вытащить целым, а сама находка попала в местные архивы лишь благодаря случайному вниманию школьного учителя истории из соседней деревни, который добросовестно зафиксировал это происшествие для местной хроники. Подобные истории с проваливающимся скотом, обрушившимся полом сарая или неожиданно осевшим огородом составляют значительную часть всех задокументированных находок Erdstall за последние 2 столетия, и это само по себе показательно. Систематических целенаправленных поисков тоннелей практически никто не вел. Почти все открытия происходили случайно. Строительство подобного хода – задача отнюдь нетривиальная, даже для современного землекопа. Грунт нужно было вынимать вручную, без обрушения свода, обеспечивать хоть какую-то вентиляцию на протяжении всей работы и точно рассчитывать направление копки, не имея под землей никаких ориентиров,
кроме собственного чувства направления. При этом строители явно справлялись с этой задачей регулярно и на протяжении многих поколений, судя по единообразию строительной техники в тоннелях, разделенных десятками километров друг от друга и явно выкопанных в разное время. Мы все еще не дошли до главного. То, что случилось дальше, меняет смысл всего выпуска. Наиболее пристально сетью Эртшталь занимался австрийский исследователь Хайнрих Куш, потративший десятилетия на картирование и сопоставление находок в разных странах. Именно он одним из первых обратил внимание, что схожие по конструкции тоннели встречаются не только в немецкоязычном регионе, но и во Франции, Ирландии, Шотландии и Скандинавии. То есть речь идет не о локальной строительной традиции одной области, а о явлении, распространенном по значительной части континента. Куш выдвинул версию о едином, пусть и не связанном физически, культурном феномене, своего рода общеевропейском ритуале или практике убежища, независимо возникавшем у совершенно разных народов. Часть коллег отнеслась к этой гипотезе настороженно именно из-за масштаба обобщения. Но сам факт удивительного архитектурного сходства проходов, разделенных тысячами километров, никто из скептиков так и не смог убедительно объяснить простым совпадением. Куш также составил одну из первых сводных карт находок по всей Европе, до сих пор используемую исследователями в качестве отправной точки. Хотя сама карта регулярно дополняется новыми точками по мере поступления свежих сообщений о случайных обнаружениях в самых разных, порой весьма неожиданных регионах континента. Куш также обратил особое внимание на характерное расположение входов в тоннели относительно окрестных водных источников. Подавляющее большинство известных ходов начинается в пределах прямой видимости от родника, ручья или колодца. Деталь, которая может объяснять как практическую логику расположения убежища рядом с необходимым для выживания ресурсом, так и религиозное значение самой воды в дохристианских верованиях региона, где источники традиционно связывались с присутствием духов. Мы все еще не дошли до главного. То, что случилось дальше в истории этого явления, меняет смысл всего, что вы увидели до этого. Едва ли не большая часть известных тоннелей расположена прямо под христианскими церквями, построенными в средние века. И это соседство ставит исследователей в тупик. Если ходы были языческими по происхождению и предшествовали христианизации региона, то почему церковь, обычно нетерпимая к языческим святыням, не уничтожила их, а построила прямо над ними? Либо не подозревая об их существовании, либо, что куда интереснее, сознательно встраивая старое сакральное место в новую религиозную структуру. Подобная практика встраивания нового культа поверх старого сакрального места хорошо задокументирована и в других регионах средневековой Европы, где христианские храмы регулярно возводили именно на месте прежних языческих святилищ. Так что версия о сознательном религиозном наслоении вовсе не выглядит натянутой в общем историческом контексте эпохи. Спорная деталь в том, что в нескольких случаях сами тоннели расширяли или перестраивали уже в христианскую эпоху. То есть использование хода не прекращалось с переменой религии, а продолжалось теми же общинами уже под другим символическим прикрытием. Отдельные исследователи видят в этом факте своеобразную преемственность сакрального пространства. Смена официальной религии меняла символы и ритуалы на поверхности, но не отменяла практическую и, возможно, эмоциональную ценность уже существующего убежища под землей, которую местные жители явно не желали терять вместе со сменой веры. Напишите, пожалуйста, в комментариях, какая версия назначения этих тоннелей кажется лично вам наиболее убедительной. Обычное убежище, ритуальное место или что-то совсем другое. Народная традиция сохранила собственное объяснение происхождения тоннелей задолго до появления научного интереса к этому явлению.
В местных легендах ходы связывают с подземными духами и маленьким народцем, обитающим под землей и время от времени вступающим в контакт с людьми через эти самые узкие лазы. В некоторых регионах такие существа фигурируют в преданиях под собственными именами, а вход в тоннель местные жители веками старались обходить стороной после наступления темноты, оставляя у входа небольшие подношения – хлеб или молоко, в надежде задобрить хозяев подземелья и избежать их гнева. Некоторые из таких персонажей местного фольклора впоследствии перекочевали в детские сказки и по сей день фигурируют в региональных праздничных традициях отдельных альпийских деревень. Хотя большинство современных участников этих торжеств давно уже не связывают яркие костюмы и маски с их изначальным подземным происхождением. Подобное предание встречается практически в каждой деревне, где находили Эртшталь, при том, что рассказчики зачастую даже не подозревали о существовании похожих легенд в соседних регионах. А значит, фольклорный мотив либо распространялся куда шире, чем предполагалось, либо действительно возникал независимо там, где люди сталкивались с одним и тем же необъяснимым явлением у себя под ногами. Отдельная категория легенд связывает тоннели не с духами, а с реальными историческими беженцами. В некоторых регионах местные предания утверждают, что ходы использовались для укрытия преследуемых меньшинств в периоды религиозных войн и гонений. Версия, которая, в отличие от историй о подземном народце, опирается на вполне реальный исторический контекст неоднократных конфессиональных конфликтов, регулярно сотрясавших Центральную Европу на протяжении нескольких веков подряд. Проверить подобные предания напрямую невозможно, поскольку архивы преследуемых общин, если они вообще велись, чаще всего не сохранились до наших дней. Если вы думаете, что уже увидели самое странное объяснение этому явлению, вы ошибаетесь. Установить точный возраст большинства тоннелей крайне сложно именно из-за их конструкции. Стены вырублены прямо в глине или мягкой породе без каких-либо деревянных креплений, керамики или иных органических остатков, по которым обычно датируют подобные сооружения. Единственный надежный метод, доступный в большинстве случаев – анализ следов копоти от факелов на потолке хода. Но и этот способ дает лишь примерный диапазон, а не точную дату, поскольку тоннель вполне мог использоваться и подновляться на протяжении нескольких разных эпох подряд. Отсюда и главный разброс в оценках. Одни исследователи относят начало строительства к раннему Средневековью, другие настаивают на куда более раннем, дохристианском происхождении отдельных находок. И без новых методов датировки этот спор едва ли разрешится в обозримом будущем. Появление более точных методов датировки самого грунта, а не только следов копоти, могло бы теоретически разрешить этот спор. Но подобные технологии пока остаются дорогостоящими и применяются к находкам Эртшталь лишь в единичных пилотных исследованиях, результаты которых еще предстоит подтвердить на более широкой выборке объектов. Если вы думаете, что уже увидели самое странное объяснение этому явлению, вы ошибаетесь. Главная загадка Эртшталь в том, что за столько веков непрерывного, судя по масштабу находок, строительства не сохранилось ни единого письменного упоминания о цели или процессе их возведения. Ни в церковных архивах, ни в светских хрониках, ни в частной переписке того времени. Для сравнения, строительство куда менее масштабных крепостей и мостов той же эпохи обычно фиксировалось в документах хотя бы косвенно, через записи о найме рабочих или расходах на материалы. Полное молчание источников заставляет исследователей предполагать, что строительство тоннелей либо было тайным по самой своей природе, либо считалось настолько обыденным крестьянским трудом, что попросту не заслуживало упоминания в глазах грамотного меньшинства, оставившего нам письменные источники того времени. Стоит учитывать и то, что подавляющее большинство сельского населения того периода было полностью неграмотным. А значит, даже если бы строительство тоннелей и обсуждалось внутри самой общины, у нее попросту не было практической возможности задокументировать этот процесс письменно для потомков.
Помимо резных ниш и полок, встроенных в стены отдельных ходов, судя по всему, для хранения небольших запасов или размещения светильников, в нескольких тоннелях обнаружены расширенные камеры, достаточные для размещения сразу нескольких человек одновременно. Детали, указывающие на то, что часть системы проектировалась не только для проползания в одиночку, но и для относительно длительного пребывания небольшой группы людей под землей в ожидании, пока минует опасность на поверхности. Мы все еще не дошли до главного. То, что случилось дальше, меняет смысл всего выпуска. Внутренняя структура многих тоннелей далека от простого прямого коридора. Исследователи находят резкие повороты, тупиковые ответвления и участки, которые словно специально спроектированы так, чтобы замедлить или запутать человека, движущегося следом за кем-то, знающим дорогу. Подобная планировка хорошо согласуется с версией об убежище. В узком петляющем ходе преследователь, незнакомый с планировкой, теряет и время, и ориентацию, тогда как хозяин тоннеля продвигается вперед уверенно даже в полной темноте. Спорная деталь в том, что часть тупиковых ответвлений явно не имеет никакой оборонительной логики и с тем же успехом может объясняться просто неудачной первоначальной попыткой копать в определенном направлении, впоследствии заброшенной строителями. В нескольких случаях подобные тупики впоследствии все же соединяли с основным ходом при расширении системы, что говорит скорее о поэтапном экспериментальном подходе к строительству, чем о заранее продуманном едином инженерном плане, начерченном целиком до начала земляных работ. Отдельного упоминания заслуживает и то, каким образом подобные ходы вообще выдержали столько столетий без обрушения. В отличие от современных тоннелей, укрепленных сталью и бетоном, Эрдшталь держится исключительно за счет правильно подобранной формы свода и естественной плотности глинистого грунта. Инженерное чутье, приобретенное, судя по всему, исключительно методом проб и ошибок на протяжении многих поколений землекопов, передававших знания об устойчивых пропорциях свода от отца к сыну без единой письменной инструкции. А если вы уже сталкивались с чем-то похожим на подобные подземные находки в своих родных краях, расскажите в комментариях, что именно там удалось обнаружить. Некоторые из крупнейших сохранившихся систем Эрдшталь по масштабу почти сопоставимы с подземными городами Каппадокии в Турции, хотя и уступают им в высоте потолков и общей проработанности инфраструктуры. Разница в том, что каппадокийские подземные города создавались как полноценное долговременное убежище с вентиляционными шахтами, хранилищами для скота и запасов, тогда как европейские тоннели куда более минималистичны и явно не рассчитаны на длительное проживание, что подкрепляет версию о кратковременном укрытии, а не постоянном подземном жилье. Каппадокийские города, помимо прочего, строились в вулканическом туфе, материале значительно более мягком для обработки, но и более устойчивом к обрушению, без дополнительного укрепления. Тогда как европейским землекопам приходилось иметь дело с куда менее предсказуемой глинистой и суглинистой почвой, что само по себе объясняет разницу в масштабе и сложности итоговых сооружений. Тем не менее, сам факт, что две совершенно разные культуры, разделенные тысячами километров и не имевшие прямого контакта, независимо пришли к идее прятать людей под землей в периоды опасности, лишний раз показывает. Подземное убежище было настолько универсальным ответом на угрозу, что изобреталось заново, снова и снова. Где бы люди ни сталкивались с необходимостью защититься от того, чего не могли остановить на поверхности. Отдельные исследователи предпринимали попытки экспериментальной реконструкции процесса прокладки подобного тоннеля современными силами, используя исключительно инструменты, доступные в средневековую эпоху. Деревянные лопаты, костяные и роговые кирки, плетеные корзины для выноса грунта на поверхность. Подобные эксперименты показали, что прокладка хода протяженностью в несколько десятков метров вполне реалистично укладывается в несколько месяцев работы одной небольшой семьи в свободное от полевых работ время, что делает версию о строительстве силами обычных сельских общин, а не специализированных мастеров, вполне правдоподобной с чисто трудозатратной точки зрения.
Как вы думаете, почему за столько веков непрерывного строительства не сохранилось ни единого документа об этих тоннелях? Напишите свою версию в комментариях ниже. Обнаружение новых тоннелей не прекращается и в наши дни. Строительные работы, прокладка коммуникаций и даже обычная вспашка поля регулярно вскрывают ранее неизвестные ходы, часть которых обрушивается прямо под колесами сельскохозяйственной техники или под фундаментом нового здания. Каждая такая случайная находка добавляет новую точку на карту явления, но одновременно усложняет систематизацию. У большинства находок нет сопроводительной документации, а первыми на месте обвала часто оказываются не археологи, а строители, невольно повреждающие структуру еще до начала полноценных раскопок. В некоторых регионах местные власти в последние годы обязали строительные компании немедленно останавливать работы и вызывать специалистов при обнаружении подобных полостей. Но это правило соблюдается неравномерно, а штрафы за несвоевременное информирование зачастую оказываются значительно меньше, чем стоимость простой дорогой строительной техники в ожидании археологов. За пределами немецкоязычного региона похожие ходы находят в самых неожиданных местах – во французской Бургундии, на юге Ирландии и даже в отдельных районах Шотландии сохранились узкие подземные галереи, конструктивно почти неотличимые от баварских и австрийских образцов, хотя разделяет эти находки не 1000 километров. И, судя по всему, отсутствие какого-либо прямого культурного контакта между строителями. Ирландские ходы местные исследователи называют своим собственным термином и долгое время изучали отдельно от континентальных находок, пока сопоставление чертежей и методов проходки не выявило поразительное структурное сходство. Те же узкие шлюпфы, те же резкие повороты, тот же принцип расположения рядом с жилыми постройками. Именно это неожиданное сопоставление, опубликованное сравнительно недавно, впервые заставило археологов двух разных национальных научных школ, ирландской и австро-баварской, вообще заговорить друг с другом на одном профессиональном языке относительно феномена, который каждая сторона прежде считала сугубо локальным и не связанным с находками соседей по континенту. Спорная деталь в том, что ни один историк пока не смог предложить внятный механизм передачи строительной традиции на такое расстояние, если только речь не идет именно о независимом изобретении одного и того же решения разными культурами, столкнувшимися со схожей необходимостью. География распространения находок демонстрирует одну устойчивую закономерность. Подавляющее большинство тоннелей сосредоточено именно в сельской местности, тогда как в границах крупных средневековых городов подобные ходы почти не встречаются. Что логично объясняется как более плотной современной застройкой, затрудняющей случайное обнаружение, так и, возможно, тем, что городские жители имели доступ к другим формам защиты, вроде крепостных стен и городской стражи, недоступным разрозненным сельским общинам. Отдельная любопытная деталь связана с самим термином «эрдшталь». В буквальном переводе с немецкого это словосочетание означает «земляной хлев», что на первый взгляд плохо согласуется с версией об убежище для людей. Вероятное объяснение в том, что после утраты первоначального понимания назначения тоннелей местные жители последующих поколений стали воспринимать их именно как заброшенные хозяйственные постройки для скота. Отсюда и закрепившееся название, отражающее уже позднейшее непонимание истинной функции сооружения, а не его первоначальный замысел. Кажется, что все эти находки – просто разрозненные подземные ходы без единой системы. Но у них есть общий знаменатель, который исследователи сформулировали лишь в последние десятилетия. При всем разнообразии версий большинство современных специалистов сходится в одном – назначение тоннелей, скорее всего, менялось со временем и от региона к региону, но изначальный импульс к их строительству был связан с потребностью в укрытии в периоды нестабильности, набегов, эпидемий или локальных конфликтов. А узость и запутанность ходов представляли собой не архитектурный недостаток,
а осознанную защитную стратегию людей, у которых не было иных средств обороны, кроме собственной изобретательности под землей. Кажется, что тайна Эртшталь наконец раскрыта. Убежище объясняет узость, страх объясняет молчание источников. Но у этой истории есть последний поворот. Георадарные исследования последних лет в нескольких регионах Центральной Европы выявили признаки протяженных подземных структур, соединяющих между собой соседние деревни на расстояние в сотни метров. А значит, часть тоннелей могла быть не изолированными убежищами под отдельными домами, а фрагментами куда более протяженной подземной сети, назначение и полный масштаб которой еще только предстоит установить. Подобные результаты пока носят предварительный характер и требуют дорогостоящей проверки прямыми раскопками, на которые местным исследовательским институтам систематически не хватает финансирования. А значит, подтверждение или опровержение версии о протяженной межпоселенческой сети может растянуться еще на долгие годы вперед. Современная защита памятников подобного рода в Центральной Европе организована крайне неравномерно. Часть тоннелей официально охраняется государством и доступна для организованных экскурсий с гидом, тогда как значительная доля находок остается на частной земле и целиком зависит от доброй воли конкретного владельца участка. Кто-то бережно сохраняет находку и сообщает о ней специалистам, а кто-то просто засыпает обнаруженный ход землей от греха подальше, опасаясь юридических сложностей или наплыва любопытных на собственный огород. Так почему же за столько веков строительства такой масштабной сети не осталось ни одного объясняющего документа? Ответ, судя по всему, в том, что тоннели строил неграмотный правящий класс, оставляющий после себя архивы, а простые сельские общины, для которых копать землю под собственным домом было таким же обыденным делом, как пахать поле. А значит, молчание летописей означает не тайну заговора, а лишь то, что об этом попросту некому было писать, кроме самих людей, спускавшихся туда в минуту настоящей опасности. И, возможно, именно в этом кроется главный урок всей истории Эртшталь. Самые масштабные инженерные проекты прошлого далеко не всегда оставляют по себе письменный след. Иногда единственным свидетелем остается сама Земля, которая веками хранит то, что люди сочли слишком обыденным, чтобы записать. Если это явление кажется вам таким же странным, как и нам, поставьте, пожалуйста, в комментариях цифру от 1 до 3. Что удивило вас сегодня больше всего? Необычная узость проходов, их соседство с церквями или полное молчание письменных источников? Отдельные скептически настроенные исследователи вообще ставят под сомнение единство всего явления как такового, предполагая, что под общим названием Эртшталь на самом деле объединили сооружения совершенно разного происхождения и назначения, случайно похожие по внешней форме, исключительно из-за общих физических ограничений ручной прокладки хода в мягком грунте, а вовсе не из-за единого замысла или культурной традиции. Если эта скептическая версия верна, то сам многолетний поиск единого объяснения для всех находок сразу может оказаться изначально ошибочной методологической предпосылкой, ведущей исследователей по ложному следу. Любительские энтузиасты и спелеологи сыграли в изучении Эртшталь неожиданно важную роль. Значительная часть каталогизированных на сегодня тоннелей была задокументирована непрофессиональными археологами, у которых попросту не хватает ресурсов на систематическое обследование десятков тысяч квадратных километров сельской местности, а именно любителями, объединенными в специализированные клубы и годами по крупицам собирающими сведения от местных жителей о забытых на чердаках семейных историях про тот самый ход под сараем деда. На этом наше сегодняшнее путешествие по загадочной подземной сети Эртшталь подходит к концу. Подписывайтесь на канал, чтобы вместе с Накин и дальше искать следующую точку на карте древнего мира. Там, где самая большая тайна порой прячется не в летописях, а в их полном и красноречивом отсутствии.